ярких в мире историй, больших мультимедийных историй, которые делал Нью-Йорк Таймс. Он делал, он, журналист путешествовал по России из Москвы в Петербург. И об этом есть вот такая история. Есть карта, да, где показано, где он путешествовал. И дальше, вот видите, слева идет шкала, да, вот как бы маршрут. А справа от него как бы, репортаж, впечатления, фотографии, видео можно играть видео. И вот по мере, по мере продвижения по маршруту мы видим, вот, как бы мы путешествуем вместе с журналистом, мы видим то, что он видел. Мы читаем его впечатления, мы смотрим видео. Это такая вот типичная большая история, да, лонгрид. Мультимедийная история, мы завтра будем говорить о том, как планировать и создавать такие истории. Вот именно это, это создается с помощью программистов, потому что в современных редакциях принято считать, что на, там, на отдел журналистов должен быть как минимум один программист, потому что э, вот такая техническая составляющая, когда вот, делают такие интересные продукты, она довольно большая. Вот. Из что fake слышал, может кто-то, да? это сайт, который специализируется только на том, что он проверяет неправдивую информацию. По их версии он сказал именно то, что он сказал. Они находили очень много фотографий, например, снятых там в Грузии в 2008, снятых в Чечне в 2006, которые были представлены как фотографии из Донбасса. И этот сайт за короткое время делает его там человек 5. Очень популярным, потому что они нашли свою нишу. Это, вот, это пример того, как важно э, выбирать и находить такую какую-то узкую ну, нишу насколько им можно А ну они представляют доказательства <связано> то есть такие они говорят что вот видите вот эта фотография вот она вот представлена вот так мы нашли первоисточник этой фотографии вот вам линк вот эта газета там в 2006 году писала вот эта фотография то есть ну они э, работают с, как бы с открытыми источниками они проверяют по другим источникам российские Украинские тоже украинские фейки ну, тоже писали, тоже были, были какие-то истории, у нас тобой было кто-то там тоже писали, проверяли были, ну были. Да они проверяют все, да, проверяют любое. Какое Да, и которая, ну, которая вызывает реакцию, ну, Конечно, это в основном информация, связанная с событиями нынешними, потому что как раз именно вокруг этой информации больше всего, больше всего всяких фейков. Вот пример такого совершенно нового формата медиа, который абсолютно технологичен. На самом деле журналистов здесь нет. Здесь есть один программист или два, которые сделали этот продукт. Но в чем его прикол? Он называется хроники революции», и суть этого сайта только в том, что он собирает информацию на заданную тему по совершенно разным социальным медиа. Вот слева есть шкала, да, временная. Это вот, например, видим сегодня 10 августа, вот у нас Примерно время, которое у нас, мы можем выбрать любое другое время. И мы можем взять источники информации, например, Facebook, ВКонтакте, Twitter, Instagram, выключить. И этот агрегатор, робот, собирает всю информацию, которая есть в этих источниках, по теме, которая связана с главными событиями в Украине. Это такой вариант медиа, как бы, без журналиста, без но он тоже очень интересный, потому что, по сути, он как бы где-то нам намекает на будущее журналистики, да? Сейчас многие говорят о том, что роботы начали писать статьи, начали обрабатывать. Это как раз тот пример, когда информацию сортируют роботы. То есть они выбирают по ключевым словам, сортируют и предлагают нам, в принципе, готовенькую то есть которая, ну, как бы, можно спорить, проигрывает ли она подборки, которые делают редакторы ленты новостей, но тем не менее, да, она из разных источников. И они тут сделали еще информацию о что собирают, и где можно посмотреть прямые трансляции. Да, и тут как совершенно конкретная информация, можно найти фамилия, имя, отчество, год рождения и что именно случилось такая как бы, структурирующая информация. Ага. Что у них работает. Еще интересно, вот вам, возможно, как э -э, педагогам кажется, такой мультимедийный проект, инфографика который сделал тот, те же тексты они очень много обработали информации о школах больших городов. Они систематизировали результаты тестирования, это, по-моему, за 2012 год. Они систематизировали средний балл ЗНО по школам, которые находятся в разных районах городов. И вот, ну вот видите, есть легенда, чем бледненькая вот рисунок это 130 баллов, красный, это как бы такое темное, коричневое, это 170 баллов. Вот есть города, да, и вот видно, как по одному взгляду на город можно понять, какой средний уровень ЗНО в школах этого города. Да, вот мы видим в Харькове. Вот. Есть несколько школ, вот в, в этих учебных заведениях выше средний балл, в этих ниже. Да, вот мы видим по каждому городу, с одного взгляда можем, в принципе, составить примерную картину. Далее, если мы хотим проверить по каждой школе, вот здесь Есть вот шкала есть вот, от, от 200 до 125 можно смотреть где в этом какое место в этом перечне занимает какая школа да? вот, двигаясь по, по уровню ну двигаясь по вот этому столбику от 120 до 200 и если, например, вы родитель ребенка, который, например, там, ищет школу для своего ребенка, вы можете пользоваться этим как инструментом или как педагоги, чтобы сравнить, чтобы посмотреть, там, где вы находитесь среди других школ там, по какому-то параметру. Есть еще у них такой классный проект, который они делали год, по-моему, называется «Шукаю тебя школа». Он похож, но он сделан немножко по-другому. Тут можно выбирать, например, любую школу, ну там, да. не знаю, то есть мы выбираем любую школу, которая нас интересует, и в результате мы получаем карту и получаем место этой школы среди соседних школ, и как она соотносится с соседними школами, чем она